Всем привет! И вы на канале Rarity Unicorn. И сегодня я хочу сказать, что теперь не Rarity, а теперь я. Я ее двойняшка, которая новая из этого бутика. И теперь я буду ведущей на этом канале. Так, ну что ж, сегодня я хочу сделать всем пони красивые прически. Ну что ж, поехали. Так, ну что ж, мы у меня в мастерской причесок. Я ее так назвала, потому что я делаю всем прически. Так, проще говоря, это типа бутика. Ну, в общем, парикмахерская. Я вас немного задолбала, если честно, да? Так, ну, в общем, смотрите. Ой, блин, какой беспорядок. Ну ладно, ничего, уберусь, пока буду делать прически. Так, итак, у нас первая будет... И первая у нас Twilight Sparkle. Прошу повстречать. Итак, здравствуйте, Twilight. Чем страдаем? Чего беспокоит у нас, вернее вас? Меня беспокоит моя прическа. И я хочу найти себе новый наряд. О, вы обратились по адресу? Я вам сейчас все найду. Так, ну и что? Начнем делать ей прическу. Так, поскольку у нее волосы завиваются, мы сделаем ей что-то типа косички. Так, ну что ж, я пошла за резинками, за браслетиками и за всем. Подождите меня, Twilight Sparkle. Да-да, конечно.